Кандидатка на посаду Мирноградського міського голови Катерина Андрійченко разом з кандидатами в депутати від Молодіжної партії України проводять зустрічі з мешканцями Мирнограду. На цей раз представники партії поспілкувалися з мешканцями району Новатор та ознайомили їх із своєю програмою. Что касательно нашей программы, первое, на что мы хотели бы акцентировать внимание, это для того, чтобы сделать карту Мирноградца. Это та самая карта, которая позволит пенсионерам льготной категории населения, первое, это возобновить транспорт по Мирноградской ОТГ и возобновить ту систему, когда раньше вся льготная категория, все дети курсировали бесплатно. В якості прикладу якісної роботи своєї команди Катерина Андрійченко приводить дієві програми у місті Родинське. У нас при предоставлении этой карты идет скидка 5-7% на приобретение медикаментов. Что касательно здравоохранения, это хорошие заработные платы у медиков, у младшего персонала, у врачей это 16-17 тысяч заработная плата, у младшего персонала от минимальной заработной платы выросла до 6-7 тысяч. Также вне зависимости, то ли приезжие, то ли это наши местные, трехразовое бесплатное питание в больнице, вплоть до того, что когда они поступают в больницу, выдается новая чистая постельная, а также даже ночнушки. На протяжении 1,5 лет пенсионеры, это дети войны, это участники боевых действий, вдовы, инвалиды не платят за квартплату и вывоз мусора. Это все мы компенсируем с бюджета. Поверьте, действительно это все реально. Да, у нас город меньше, у нас и бюджет 5 миллионов, но мы это смогли сделать. И я считаю, что бюджет должен максимально работать для людей. Наша команда показала, что можно сделать за счет маленького бюджета города, сделать его лучше, краше. Также очень интересное решение пешеходных переходов, которые освещаются в ночное время суток, очень хорошо его видно. Очень много решений, которые воплощены в жизни, которые реальны. То есть это все не сказка, да? Мы не рассказываем, что мы будем, может быть, делать. Это все реальность. На этом примере мы готовы работать дальше, работать в этом городе. Многие мамочки сталкиваются с проблемами, во-первых, некуда пойти с ребенком. То есть это благоустройство парков, скверов, это благоустройство детских площадок. И у нас также сейчас работает семейный центр. Суть этого центра в том, что дети, которые социальные дети, это которые СЗО, там, многодетные, да, малообеспеченные, эти детки занимаются бесплатно. У людей накопилось много, да, там, проблем всяких, да, там, недовольства. Всего вот одно все выплескивается, решите, сделайте. Мы ж не против это все сделать. Мы к вам и выходим с той программы для того, чтобы решить эти проблемы. Від мешканців лунали питання щодо житлового фонду. Дом переходит с доминант-сервиса в ОСББ. И нам не заключает РЭС договора на оплату электроэнергии. Почему такой вопрос? Для того, чтобы заключить договор, для этого есть определенные требования. Нужно предоставить определенные документы. Просто так РЭС, как организация, она не может принять на баланс свой. Мы этот вопрос проверим. И у вас будет Я вас возможность услышал. проверить, Давайте, кстати, как мы действуем. Как бы мы к вам приехали с тем, чтобы вам предложить свою программу развития. Если молодежная партия будет и в нашем городе, то через 5 лет нам не будет стыдно там, смотреть вам в глаза. И точно так же у наших оппонентов не будет здесь просто шансов ходить, говорить что-то плохое против нас. Потому что по сравнению с Родинским, то, что было сделано за 5 лет, такого не сделано ни в одном городе. Мешканці району залишились задоволеними зустрічю, адже представники молодіжної партії впевнено відповіли на усі питання та зауваження. Меня устраивает ее программа, мне очень нравится, так как пора дать дорогу молодым. Ирина Сергеевна рассказала, так как у них на Родинской. Мы будем стараться, чтобы так было. Должно быть сдвиг какие-то. Проблем действительно очень много, и все они требуют особого внимания. Сделать все сразу, да, это нереально, но было бы желание понемногу все сделать, я считаю, возможно.